Большим уроком на разных этапах оказания помощи. Э, Наше сообщение э, скорее информационное и, к сожалению, не научное, потому что организация помощи господавшим совершенно логично, справедливо, э, в нашей стране э, э, таким образом сложена, что принимают участие очень много описанных только что мутерным больных, которых лечили вначале мы, а потом вот не представлены уже здесь, и я хорошо знаю маму больных, и легко их вспоминаю. очень хочется выразить благодарность всем коллегам Дубровской, Дубровской области, которые, знаете, дух, он и на сегодняшний день присутствует такой дух желания, готовности к помощи в любое время. Это касается всех больниц, ведущих специалистов, мы в разных больницах работаем, и мы не в другое время, если это вот требует ситуация, все отвлекаются, это, это и либо не слишком по нашим фрустам, таракальный хирург, очень много операций сделал таракальный, как основной Чебезинский, он основном хирург всегда подключается к работе и так далее. Почему это информационное сообщение? Потому что материалы, связанные с лечением этих других больных, я думаю, четко уже осознали работу с этими материалами, они распространены по всей Украине. Так случалось, что мы получали больных уже оперированных, и чуть позже я покажу, в раннем постоперационном периоде в состоянии существует после какой депрессии, еще интубированных, и часто интубированных, и либо прямо непосредственно с поля боя, и уже на следующий день, после каких-то операций, каких дополнительных лечебных мероприятий, которые мы осуществляли у себя в клинике, эти больные уже были в переводились другие этапы. Поэтому мы не можем, не можем сегодняшний за судьбами этих больных. И на самом деле такой глубокий анализ ситуации требует, конечно, совместных усилий специалистов разных лечебных учреждений, сбора информации, более такого целенаправленного, осмысленного и это быстро сделать сложно. А вот с нами, Роли администрации области, администрации больницы и судьбы по существу оказалась готовой к таким нагрузкам, благодаря тому, что у нас в 2005 году, если я не ошибаюсь, был организован центр по оказанию помощи, экстренной помощи в случае массовых поражений. Поэтому причиной послужило падение дома, но и дома большое количество пострадавших, в нашу больницу, вот совместно было принято бы решение организовать такой центр. Центр фенит, в настоящее время мы из сидящих за его видели. Он, э, ну вот, скажем, позволял нам, э, в общем, мы оказали помощь на 735 за истекший период, максимальное количество поступивших и максимальное количество операций. Центр универсальный, он занимает нашу весь первый этаж нашего здания оборудован э, всем необходимым помощи проводить диагностику, и в течение получаса или сорока минут мы можем провести вообще все диагностические манипуляции, включая КТ, РНТ, и эндоскопии, всевозможные лапароскопии, и и создать два профильных для работы с пострадавшими. Примерно как это выглядит сегодня. Там, же мы проводим высокотехнологичные манипуляции, и в данном случае это профессор Семенавский, в рамках мастер-класса, конечно, опять-таки тех же операционных, каких мы сейчас проводим оказание помощи и пострадавшим. Целью исследования является оценка результатов диагностики и лечения инструментов повреждений в полости и грудной клетки. Общая характеристика материала. 72 человека, 34 года, среднего возраст, две женщины, грудная клетка чаще, в в связи с наличием соответствующих защитных средств. И это уже адекватное мнение 16%. Тут тяжесть вам, конечно же, совершенно различна. Классификация. Конечно же, варианты, связанные с взрывом чаще всего попадают в такие очень в редко подмены, комбинированные и это а, и, но теми а, средствами, которыми ведется настоящее вино на боевые действия. Опять же, конечно же, преобладает 80% сосчитанные множественные славы, и, и, и по, в том числе, занимает 56-57% преобладает. Ну вот варианты два, примерно такой, вот такие вот варианты. А, Поступали различные варианты и виды осколков, многие из них не удавалось доставать, и они оставались все на организме травмы, комбинированная травма, ожог, э, доминальная травма, опять-таки, повреждение костей, недалостная синтез, ни ракальная проблема и комбинированные варианты. Э, инородные тела легких, уже касаясь этой темы, я должен сказать, что мы не узнали ни одной академии поэтому с одной клеткой, вот как бы немножко было и проще в связи с тем, что мы работали в режиме оказания помощи на стандартные позиции лечебной тактики, то есть продолжающееся кровотечение, чрезмерная деструкция легочной ткани, снимавшийся гемоторакс, пневмоторакс, не разрешающийся и не купирующийся благодаря ординированию полостей, служили основанием для проведения различных вариантов операций. не в комментариях, элементарные как бы, позиции, связанные с обследованием, операцией и результатами. Специфика условий работы. Неравномерность нагрузки. То есть мы не знали, когда точно, сколько примерно больных к нам пострадавший пострадавших к нам поступит. Мы только знали, что принесут один порт, один два порта. И мы были очень готовы к оказанию помощи. И это, очень то немножко затрудняло планирование проведения работы. Преобладание преобладания зачетных и множественных трав, многопрофильность увлекаемых работы специалистов, это, как правило, начинают там начинают хирурги, травматологи, хирурги, информации не хватало, мы точно не знали, опять-таки, какой объем операции, какой и небольшие выписки на столь болезни, которые мы получали с целью с санитации на почву, санитации на травме, естественно, не давали нам никакой по существу, не оказывали никакой помощи в решении вопросов, поэтому нам следу, нужно было э, в течение быстрого времени определиться с тем, как дальше себя вести. И эта позиция, которую я сказал, только что лишь она, конечно же, и в общем-то и, и Чаще всего мы решались на повторное членосечение, на э, повторное и смотришной полости для того, чтобы соревнотироваться, что же, с чем мы имеем дело. Но вот позже я немножко покажу анализ результатов, вызывая некоторые вопросы и по этому поводу. И говоря о специалистов, конечно же, понятно, что мы в начальных этапах, оказания ну, помощи, в общем-то, показали некоторую неготовность к тому, чтобы э, профессионально на высоком уровне работать с этими чуть позже я тоже это покажу. Обращайте на себя внимание сроки поступления. Видите, 62%, более 67% поступали э, после двух, трех и более суток от э, начала или на Причем часть из них, естественно, были уже апеллированы, часть старые для Виды операций, которые больные переносили до госпитализации в нашу клинику, это лаборатомии, вышивание дефектов, вышивание стенок, вышивание стенок и колостомии, э защита какая-то была обращайте внимание, за 19 вышивание стенок в э повреждении или резекции. И вот видел видим коагуляция ран печени, ушивание диафрагмы, высокотехнологичный метод, лапароскопия. И вот касаясь этого больного, коллеги ушили диафрагму и коагулировали печень, замечательная операция, и мы его повторно не оперируем. Он, в общем-то, неплохо прошел совершенно, и был выписан от нас уже в состоянии. И это тоже вызывает вопрос, а стоит ли, а нужно ли, и в каких ситуациях нужно. Может это когда-нибудь нужно действительно, но это не в обсуждении. В той академии ушивания всего 29 человек. У нас операция. Да, кстати говоря, сейчас чуть позже я. У нас операция из лаборатомии санации душной полости, ушивание печени, спинектомии, раны печени, И вот уже обращайте на себя внимание, что начинается гимнокоэктомия начинается э, тампонирование ран печени, вышивание диафрагмы ран печени, рак жемера, ран желудка, ручейки, кишки. Резекция, вышивание ран легкого, диафрагмы, пеликарда, то есть уже немножко глубже. И тут тропоскопия, и уже после этого диагностировано вышивание, то есть диагностировано повреждение массивной легких, уже после этого э, мини-тропотомия, то есть немножко расширяем э, характер операции они очень расширяют возможности, технические возможности для выполнения операции. Показаниями к повторным операциям были филитонит, мышечная кровотечение, необходимость кишечника, повреждение органов ручной полости. И вот прогнозируемая обширность поражений органов и тканей полости. Вот такую фразу мы написали это прогнозируемая обширность. Потому что, потому что были связаны чаще всего с жалчеотечением, с нарастающей э, э, и продолжающейся деструкцией тканей органов органах брюшной полости. И только в двух случаях, видите, подходы, которыми владеем настоящими. Благодарю за внимание.